стала танцевать. Но по стечению обстоятельств мои родители решили, что иностранные языки и музыка для моего развития куда важнее, чем танцы. Поэтому уже будучи в осознанном возрасте, я пошла на танцы, а именно попала чисто случайно на сальса-вечеринку. И я вам скажу, мой мир перевернулся полностью, насколько это было возможно. Когда я увидела танцующие пары и все эти горящие глаза, я была в таком восторге и подумала, я в жизни так не смогу танцевать. И я начала ходить на занятия, я начала ездить на всевозможные фестивали, я перезнакомилась с огромным количеством людей, я начала путешествовать, я была в шоке социального мира танцев, насколько это вообще большой мир, и что люди многие даже об этом и не знают. Два факта есть, которые меня завораживают в этих танцах. Первое, я вам скажу, я была в большом шоке, что, видя все эти танцы, это полная импровизация. Девочки знают, кто танцует. Если кто-то когда-то вообще был на подобных вечеринках, на сальсе, бачате, если вы видели там танцующие пары на видео, в интернете, то знаете, что это не постановочная хореография, это абсолютно полная импровизация. Девочка не знает ни одного движения наперед, что будет последующим. Так как это происходит? Социальные танцы, бачата, сальса, неважно какие танцы. Есть определенные импульсы, если брать техническую точку зрения, да, мальчик ведет, как и в жизни, в принципе, должно быть. Парень главный, мужчина ведет, полностью задает весь танец, придумывает хореографию, слушает музыку, а девушка следует за партнером и создает красоту в этом танце. Это меня поразило первое. Второе, что тоже было интересно, вообще в принципе социальные танцы, да, это куда бы вы ни поехали, в любую точку мира, везде есть, абсолютно в любом городе есть танцы. Куда бы вы ни пришли, вы можете прийти и потанцевать с абсолютно любым человеком. Ну, не с любым, естественно, кто знает танцы, бачат. Вот, поэтому, правда. Поэтому это абсолютно универсальный язык тела, и так начался мой путь в танцах. Я тогда не знала, что танцы перерастут не просто из хобби в профессию, но это была не просто профессия, да? Это стало чем-то большим, то есть это вся моя жизнь. И я занималась очень многими разными практиками, мне было интересно на пути развития к себе. И я поняла, что танцы сыграли самую большую роль в этом. Девочки, которые ходят на танцы, очень приятно, что все пришли поддержать. Очень многие девочки знают, насколько тяжело на самом деле приходить в танцы. Казалось бы, вы пришли, вы танцуете бачату, сальсу, расслабься, танцуй, получай удовольствие, доверься партнеру, да, и как бы и все. Но нет. Очень сложно, оказывается, девочкам доверять, расслабляться. Я быстренько расскажу. Я всегда девочкам советую скажем так, один совет даю, да, который, в принципе, помогает на пути танца. У меня была история, я когда-то прыгала с парашютом, немножко тогда темы, и можете себе представить, 5 часов ожидания, мы все уставшие, ждем своей очереди на аэродроме, подходит ко мне мужчина, тренер, я с ним должна прыгать в тандеме, и ко мне он подходит, дядя, одевает ему какое-нибудь, не знаю, снаряжение и спрашивает, говорит, что нужно для того, чтобы получить удовольствие в сексе. Я была в шоке. Я стою, мало того, что мне страшно прыгать, 5000 метров, я должна прыгать с каким-то дядей, с парашютом. И я так задумалась, думаю, а что же нужно? И он смеется, говорит, расслабиться. Говорит, вот если расслабишься, то все будет хорошо.
Я понимаю, что насколько сложно девочкам порой расслабиться в танце, но расслабить не только тело, расслабить голову, отключить мыслемешалку, выключить вообще любые какие-то мысли, да, и просто очутиться в моменте здесь и сейчас. Вот это очень сложно. Поэтому, когда танцуют, я вечно ругаю девочек, девочки мои знают на занятиях, я всегда кричу: девочки, не делайте ничего сами, выключите голову. И очень сложно в этот момент, да, отключиться, настроиться на здесь и сейчас и просто послушать, что тебе хочет партнер. Что хочу сказать? Тема шестого чувства в танце, наверное, очень сильно перекликается вообще с моей сферой деятельности. Когда партнер приглашает девушку танцевать, в первую очередь девушке надо максимально довериться партнеру и максимально сонастроиться с его настроением, с его мыслями, что он от тебя хочет, какой у него характер. Вы знаете, я когда танцую, ко мне подходит партнер, для меня это у меня как сканер просто. От того, как он подносит руку, как он предлагает танцевать, я уже понимаю, какой человек, какой будет танец, и как это все будет происходить. Это на самом деле очень интересно, потому что это все считывается уже на раз. Поэтому для девушек, мне кажется, это наилучший способ познания себя, познания вообще своего внутреннего мира, познание своего тела, своего сознания, не знаю, вот всей вашей интуиции, да, все, что вы хотите узнать о себе, вы узнаете в танце. Как бы это банально не звучало, человек настолько оголяется в танце душой. То есть вы приходите и вы понимаете, что спрятаться здесь не получится. Вот какой вы есть, такой вы на танцполе. Поэтому не буду сильно долго рассказывать, лучше один раз попробовать. Я всех приглашаю, если что, на танцы. И в завершение хочу сказать, что доверять, наверное, самое лучшее. Доверять себе, доверять миру, пространству, людям, которые находятся вокруг вас. Все не просто так. И вы именно там, где вы сейчас находитесь, там, где вы должны быть. И это, наверное, самое прекрасное. Все, что происходит, все именно так, как должно быть. Я вам желаю достижения наибольших успехов, все, что вы хотите себе достичь, все цели, которые вы поставили, дойти до них, но делайте это с открытым сердцем и открытой душой. Всем спасибо.